Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Бывает у вас такое, что мозги не работают? Это потому, что шестеренок не хватает. Вот встанут все шестеренки на место и сразу соображать начинаем. А как быть, если мало деталей? Значит, надо самим делать. А недостающие шестеренки будем шить из полосок ткани. В общем, не ждите чудес, чудите сами. Полоски ткани возьмем шириной 5 сантиметров, 5 цветов. Можно и больше, но надо, чтобы число было нечетным. Тогда все прекрасно совпадет. Определимся с порядком, в каком будут располагаться цвета ткани. А дальше просто будем сшивать эти ленты между собой. Думаю, что вы все уже запомнили эту темно-синюю ткань в мелкую крапинку. Часто ее использую в своих изделиях. Очень нравится с ней работать. Это перкаль. Плотная, крепкая, хлопковая ткань. Я нашла ее в интернет-магазине «Любимый Василек». Там очень большой выбор тканей. А для моих подписчиков по промокоду POLI10 действует скидка 10% на ткани на отрез. Но мы же девочки. Вот разве мы можем зайти в магазин за хлебом и купить только хлеб? Ага. А красивые полотенца? А футболочки новые и для девочек, и для мальчиков, и штанишки самые разные, и красивые детские наволочки на подушке. И моя слабость – красивое постельное белье хорошего качества. Дети подрастают, и свои, и чужие. А тетю Полю очень любят приглашать в гости. Знают, что хорошие подарки дарю. Кстати, в этом интернет-магазине бывает и лоскут на вес. Еще небольшое дополнение. В скором времени любимый Василек перейдет на новый сайт по другому адресу в обновленном дизайне. Будет гораздо удобнее искать и заказывать товар. Небольшой совет. При шитье длинных полосок старайтесь ткань подавать равномерно, потому что бытовые швейные машинки верхнюю ткань могут вытягивать, а нижнюю присбаривать. И лучше пользоваться приставным столиком, чтобы детали лежали ровно на одной плоскости с игольной пластиной. Когда все ленты сшиты между собой, заготовку тщательно проутюживаем и приступаем к раскрою. Чуть раньше я шила детали из равносторонних треугольников. Воспользуемся этим шаблоном. Сделаем отметки, расчерчим по линейке, а уже потом разрежем ножницами. Да, работаю я по старинке. Роликовым ножом не пользуюсь. Просто поняла, что пальцы мне еще пригодятся. Да, полотно, сшитое из полосок, разрезали на равносторонние треугольники. Вот и вся премудрость. А уже из этих деталей можно составлять самые разные узоры. Чуть раньше я уже начала работать с этими заготовками. Можно получить самые разные варианты раскладки. Вот такую заготовку я сшила в прошлом видео. 2 шестиугольника, которые переплетаются между собой. Здесь самое главное не запутаться в раскладке, потому что если изменить хотя бы одну деталь, то совершенно меняется вся картинка. Мне захотелось увеличить размер этой заготовки, продолжить ее в длину. Просчитала количество недостающих деталей и сшила именно столько, сколько нужно. При соединении треугольных деталей
Тщательно следим, чтобы совпали полоски тканей. Для этого лучше заколоть булавочками стыки швов. Здесь у нас косые срезы, они эластичны. Надо следить за тем, чтобы они не растянулись. И когда будем прошивать, надо строчку заканчивать примерно в 6 миллиметрах от края. Шьем не торопясь. Закрепки в начале и в конце делаем обязательно. Строчка должна быть крепкой, мелкой. Цвет ниток нейтральный. У меня золотисто-бежевый. Когда все детали пришили, заготовку тщательно проутюживаем с паром, подравниваем и отрезаем лишнюю ткань. Швы я стараюсь заглаживать на сторону темной ткани. Во-первых, так они не просвечивают на лицевой стороне. А во-вторых, мало ли, все-таки у нас много разрезов, и в процессе эксплуатации нитки могут разойтись. Зачем нам лишние сложности? Швы обычно разутюживают на 2 стороны, потому что боятся, что швейные машинки не возьмут такую толщину. Но все равно ведь будем еще слой утеплителя укладывать, поэтому эта толщина погоды не сделает. А теперь готовим сэндвич. Ткань для обратной стороны, кусок холстопрошивного полотна и красивая лоскутная часть. Все тщательно расправляем, поправляем и закалываем английскими булавками для квилтинга. Они изогнутой формы. Нижняя часть и утеплитель немного больше лоскутного верха. Стежку будем делать самую простую, в шов. Для начала прошьем нашу заготовку вдоль, посередине. Мы так сразу же закрепляем все ткани. Вообще, стежку лучше всего начинать с середины и уже потом двигаться к краям. Конечно, каждая мастерица сама решает, как ей удобнее работать. Но лучше сначала прошить все крупные швы и направления, а уже потом заполнять оставшееся пространство. Чтобы подчеркнуть лоскутный узор, можно швы прошить какой-нибудь декоративной строчкой из тех, что есть в вашей швейной машинке.
Когда все готово, заготовку тщательно проутюживаем, подравниваем и отрезаем лишнюю ткань. И остается только обработать край бейкой. Здесь можно взять просто длинную полоску ткани шириной 5 сантиметров. Если хотите, то можно сначала все приметать иголкой с ниткой, а уже потом пришить на швейной машинке. Я шью потихоньку, не торопясь, ткани поправляю. И готово. У нас замечательная лоскутная дорожка на стол. Яркая и красивая. Ширина у нее получилась 35 сантиметров, длина 1 метр. Сейчас складывается новая мода. Во время сервировки стола принято использовать такой оригинальный текстильный предмет, как дорожка. Он известен и под другими названиями: бегунок, раннер, или их еще называют дорожки-скатерти. Его принято стелить не только на стол, но и поверх чистой скатерти. Сервировочную дорожку для стола можно использовать несколькими способами. Раннер располагают в средней части стола, затем на нем сервируют блюда. В качестве декора можно использовать небольшие вазы с цветочными композициями. Или две дорожки укладывают перпендикулярно, то есть накрест. Это оптимальное решение для сервировки столов круглой формы. Раннер располагают поперек стола. Соответствующим образом определяют места для каждого человека. Дорожки не только красивые, но и удобные. За небольшим раннером гораздо проще ухаживать, чем за большой скатертью. В общем, шейте, творите, делайте свой дом уютней. Ставьте классы, пишите комментарии. Кто еще не подписан, обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить мое новое видео. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!